Всем привет, с вами Маэстро. Сегодня мы добрались до 200-х боссов башни Старшего Ветра. У меня оставалась одна попытка, ну и вот я решил немного сыграть. Потратив одну попытку, ночного волка немного потрепал. Так что давайте продолжим, сейчас будем по порядку. Сначала ночного волка, потом Фуджина, потом Шансуна. Да, будет не так уж быстро, потому что будем обычными персонажами проходить. Скорпионом, Триборгом и Кунзинем. Особо снаряжение простенькое. Таланты потом покажу. Единственные минусы серьезные, конечно, что у нас песчаная буря. То есть блокбрейкер, считай, что до одного места будет. И криты будут у нас очень-очень, как можно сказать, редко выскакивать. Так что, все равно я оставил Триборга и Кунзиня, все равно каких-то там 10 секунд будут криты. Так что, давайте поиграем, посмотрим. Потом в дальнейшем попробую какими-нибудь другими отрядами. Так как этими отрядами, долго получается. В лучшем случае, если все идеально, то тратим мы попытки 2 на одного персонажа. Так. Поехали. Да. Отрабатывает неплохо на нас. Главное не давать ему смениться. Чтоб не сбежал. Ответка очень часто прилетает. Тут главное не потеряться сейчас. Вот надо быстро делать ноги. Так, быстро опять. Прием опять у меня ничего не получается у нас. Что ж такое? Да, нельзя его отпустить. Иначе сделать спецприем и восстановится. Так, сильно я сейчас не отвлекаюсь. Смотрим за боем. А что ты будешь делать? Что вообще урона наносит? Опять он. Эх, давай быстрее. Плохо, конечно. У него вот такая ерундень срабатывает. Защита сработала. И осталось же чуть-чуть. Мы будем держаться. Что нам выбора нету. Надо держаться. Быстро он от нас убежал. Да. Так. Защита у него. А что ты будешь делать? Вообще время заканчивается, а мы не можем никак с ним справиться. Так. Есть, справились, все. Хорошо. Все, минус 1. То есть 2 попытки мы потратили на него. Так же самое будем и справляться мы сейчас с Фуджином. Так. Да, плохо, конечно. Песчаная буря. Криты вообще не вылетают. Просто еле-еле. Да, конечно, долго возиться придется. Вы в принципе все увидели. Если у вас нету других персонажей, нету каких-то карт, снаряжения, то можно в принципе этими персонажами проходить. Да, долго. Попыток 6. Возможно, будут проблемы. Не всегда все получается. Я грубо 2 попытки потратил на ночного волка, я его прошел. Также дальше будет с Фуджином. Но с Фуджином есть проблемки. У него туз в рукаве. То есть на 10 секунд, когда вы будете его уничтожать, будет
очень тяжело его продержаться, как бы, но Скорпион классический, он с этим, как бы, справляется. Я думаю, все у вас получится, на него сильно песчаная буря не действует, так что, ну, можем попробовать. Так что, ну что, поехали. Тут главное, опять же, продержаться 2 минуты. Самое главное. Так, вот хорошо, когда нету песчаной бури и срабатывают криты. Очень хорошо выскакивает. Вот все. А теперь капец. Теперь просто остается держаться. Держаться и не выпускать Фуджина. Так. Ну а там как получится. Хотелось бы попытку тратить, но зависит не от нас это все. Да, я бы так сказал, что сложнее, конечно, сложнее, чем башня боевика боссы. Ну ничего, так. Половину мы, можно сказать, уже почти продержались. Да, времени, конечно, многовато тратится. Так. Он, конечно, молодчина. Можно будет под концовочку выпустить Риборга. Ах, видишь, как оно получилось. Заблокировал. Так, ладно. Да-да-да, что-то не очень. Не очень. Щит сработал. Даже криты выскочили. Удивительно. Удивительно. Да. Иногда проскакивают, но редко. Так, немножечко осталось. Так, поставить. Уже готово. Фуджина. Держимся. Изо всех сил. Фух, можно сказать. Продержались. Так. Давайте все. Как-то так. Как-то так. Все. Ну, в принципе, опять же, неплохо. Третья попытка. Блин, мне такое ощущение, кажется, что это фатальные боссы какой-то башни. Ну, реально тяжело. Как-то тяжело, да. Так. Да, видео будет длинненьким. Так, ну что, поехали. Сейчас будет, конечно, расколбас серьезный. Фуджин может нам испортить всю картину своей неуязвимостью. То есть продержаться 10 секунд будет, конечно, сложно. Так, ладно. Поехали. Так. Пока все хорошо. Пока все хорошо. Криты идут. Песчаная буря сейчас уже нас настигнет. Вот она как-то очень быстро. До 10 секунд проходит и все. Капец как. Как-то полный капец. Так. Так. Да, если Фуджина добить, то дальше уже будет очень просто, очень легко. Так. Так. Удивительно, даже немножечко и выскакивают. Так. Мучаемся мы, конечно.
Ну, это все для новичков, у кого нету возможности сыграть алмазными персонажами. Будем пробовать. Так, ах, блок как ставит. Да. Ну что, верим в чудеса. Так, немножко внимания и тишины. Все, сосредотачиваемся. Блин, ну что ты будешь делать? Ну все, это капец просто. Это как я и ожидал. Вот такая вот ерунда. То есть вообще ну неожиданно. Да. Да, вот оно бывает и так. То есть, можно сказать, мы его добили. А что ты будешь делать? Нет, ну как же ж так не получилось? Ну блин. Вроде бы ну все и шло неплохо. Ну вот Фуджин нам все обгадил. Все обгадил, гаденыш такой. Сразу надо было, наверное, спецприем. Точно, наверное, сразу все-таки. Вот сейчас мы будем пробовать. То есть, когда у него неуязвимость срабатывает, наверное, мы сразу будем пробовать делать спецприем. Кстати, у Скорпиона он даже был. Так, ну давайте пробовать. Здоровье все равно у него немножечко поменьше стало. Так что надо пробовать. Наверное, спецприемом сразу его. Не давать ничего ему сделать. Так. Пробуем. Так, попытка новая. Да, к сожалению, могли бы уже сейчас разбираться с Шансуном, но, увы, Фуджин нам не дал выбора. Так. Фуджин. Почему ты такой? Почему так получилось? Я помню раньше, в принципе, как-то его и проходил. А в этот раз, наверное, уже забыл. Справляться. Хотя ты был спецприем готов. Но я им как-то не воспользовался. Блин, почему сейчас? Как-то я его долго уже бил. Никак не могу ничего сделать. Так долго. Ой, конечно, плохо, что наложилось кровотечение. Так, ну первый спецприем-то есть. Так. Давай. Что ты будешь делать? Вот я успел. Он хотел. Так, ну мы успели сделать спецприем сразу. Так. Все, да, вот так просто надо делать сразу спецприем. Все, вот он. А мы ждали, пытались атаковать. Нельзя, нужно сразу нужно атаковать. Так, давайте, время есть. Немножечко помучаемся по шланцунгам. Так. Ну, это как бы была ошибка. Ну, теперь вы, в принципе, увидели, как справляться. Так. Так что я думаю, теперь получится быстрее. Так, возможно, у нас в принципе неплохо и все получается. Смотрите. Так что, может, мы не зря еще попытку потратили. То есть возможность у нас сейчас за одну попытку добить Шансуна. Ну что, поехали, давайте быстренько. Видео уже пора закругляться. Я думаю, если все нормально, то будет все нормально.
Так. Поехали. Ух ты. Хорошо. Пока все хорошо. Вот так. Ой, какой урон хороший. Отлично, отлично. По-моему, он вообще слабее всех остальных. Ой, вообще хорошо. Так. Все, теперь не выпускаем. Не выпускаем, не меняемся. Пробуем. Скорпионом. Скорпион, конечно, это сила. Классный персонаж. Смотрите, как он все отлично получается. Оп. Отлично. Так, ну что, добиваем? Да, вот мы и добили. Фух, можно выдыхать. Так, ну что, ждем алмазного персонажа, смотрим. Ночной волк МК-11. Супер, супер, классно. Я думаю, это было неплохо. Так, давайте посмотрим награды башни. Да, ночной волк выпал. Это неплохо, пригодится. Все, ребята, я вам все показал. А, кстати, да, быстренько, а то будете говорить. Так, талантики. Смотрим, не спеша. Все в основном заточено на первый спецприем. Так, посмотрели. На паузе можно разобрать все. Ну вот теперь точно все. Я вам все показал. Удачи. Я же говорю, немножечко попыток. 6 попыток и боссы пройдены. Возможно, вы можете сыграть с другими какими-нибудь персонажами. Но я вам показал обычными простыми персонажами, которые есть, допустим, у любого новичка. И любое снаряжение есть. Все. Всем удачи в прохождении башни. Пишите в комментариях, какой вам персонаж вам лично выпал. Всем удачи, всем пока, до встречи.